Вперше запрошуємо. Ні, хіба. Не був? Перший раз. Перший раз запрошуємо до нас, Олександра Зубова, на прес-конференцію. На прес-конференцію запрошуємо. І зараз ми розглянемо свою партію з Олександром Орєщенком. Зараз ми до неї перейдемо. также включим режим анализа, ну, вот такое первое вопрос, нас тут всех, напомню, все хвалюет, тут такое было выражение, что теория закончилась для двух достаточно быстро, правда? Чи... Да, я думаю, что буквально сразу после выхода из дебюта никто из нас еще не знал то есть основных путей продолжения, то есть для меня вообще Четвертый ход, конечно, оказался неожиданным, поэтому я решил просто знакомые пути свернуть. Ну дав шаг на B5 словно. На пятом ходу. То есть затем более-менее знакомо. То есть были другие но четыре возможности C4, возможно, у меня лишь один раз случилось сыграть эти, этот вариант белым цветом. Поэтому я э, не знаком был. Ну, то есть играл исключительно... діло свої ходи. Ясно. А, ну, був наш, чесно кажучи, от я тут був з Гарстом Грицаком в цей момент, з майстром Гарстом Грицаком. І от, зокрема, в цій позиції, ну, от, ферзь С2, ми, чесно кажучи, вважали точнішим кіння в 3 ферзь, в 3 ферзь С6. Мы ну, считали, что у черных проблемы уже дебютного решения. Да, я думаю, что... Потому что вам легко треба ставить Кинде-2 неприемно досить. Кинде-2 мне не хотелось, потому а, что а, тогда... Вы хотели жертву типа да? Я думаю, что да. конь 3 ферц 4 Слон-Ж5. А вот так. вот, вот такая возможность. Слон Е7, Е5, но, скорее всего, это уже равная позиция. Я забираю на Б7, затем отыгрываю пешку Е5, но... Угу, то есть, бачите, шановные глядачи, цикава вот, особливость, видите, мы рассчитали только кинты 2, Олександр Зубов не хотів іти на цю спокійну позицію, де він мусить поступатися дечим, тому що кін-2 ясно стоїть не найкращим чином. Він хотів грати хід Кінц 3, Ферці 4 і жертвувати Пішака. Отаким чином. І, мабуть, був би правий, тому що дійсно так виглядає на те, що у чорних. Есть проблемы, моему с позицией ферзя на c4? Ну да, есть какой-то перевес в развитии, хотя я не уверен, что здесь что-то реально есть у белых. Нет, Но... ну скажи ему за пешка, потому что это не так просто налякать суперника. Ну да, это да. Это достаточно... Ну здесь компьютер fc5, вот я такой не рад. Ну, слон 7 наверное, естественно выглядит ход. То есть закончить развитие. Так, добре, вот же разумеется. Ну, а книг за два тут цікавий був хід саме. Дійсно, щоб коня поставив на С3, потім мати можливість десь в 4 гнати. Напевно, цей відхід, напевно. Це про хід G5. От всіх цікавить, Як поставитись ходу в G5? В принципі, принцип, этот план я партії. не зрозуміти, як далі. Черные будут ну, ставить дальше фигуры. то есть ну, допустим я, например, слон g7 не ожидал больше. По духу позиции было поставить слона на e7, затем надвигать пешки h и g, то есть как-то захватывать пространство на королевском фланге. Вот. А вот Единственное, что король, конечно, в центре приходится. Я, мне показалось, наверное, что он, соперник мой хотел э, с ходом слон g7 рокировать в короткую сторону. Кажется, это нелогичным. Тут с ходом это, что g5. g5 хит сам по себе ну, нормальный? А... Нормальный, но все-таки белые здесь сохраняют лучшие шансы в дальнейшей игре. То есть, если удастся, допустим, перегруппировать фигуры, ну, в частности, пойти, пойти f4, завершив развитие в начале своих фигур, то шансы белых выше потому что король ненадежный. Ну, а ну, остановить f4 будет сложно в черном. c3 слон g7, b3 а 6 вырешил граты. Вот кинь в 3 Ну, тут есть кинь в 3 ферзь f3, кинь e4, вы вважали добрым для себя, вот так? Ну да, здесь я думаю, что как минимум имею компенсацию хорошую. Uh -huh. Ну і відличні шанси розвитку ініціативи. От скажіть, будь ласка, от просто тут е, в нас були просто гості, бо я не заходив сьогодні в ігровий зал, а заходили до нас гості, які там гуляли якраз в той момент, і в них було запитання. І в них було не запитання, а в них було відповідь на моє запитання. Що я от, е, тут аналізував можливості, вони кажуть, що в цей момент ти річненько запропонував нічию, після 6. Да, было а вы отменили? Я посчитал, что безусловно проведя этот прошлый тур, что играть на победу белым цветом просто... А вот тут еще Орвис Реце пропоновал достаточно э, интересный хит, и мне действительно потом понравился. Мы так особую проблему в черных не, не нашли, это хит G4. В результате этот и хит, и как вы его оцениваете? Ну G4... Ну, видимо, это лучше был ход. То есть задача обеих черных быстро перегруппировать фигуры, в частности, коня f6 и слона g7. То есть на опорные поля e5, c5. А вот h6, мне кажется, уже ошибка серьезная. То есть в такой позиции терять время на защиту пешки, когда можно ну, скажем, g4, ферзь d3, т.н. Да, ферзь да, d3 и конь d7, вот чёрных нормальная eh, Около равенства, думаю. Ну, хотя, конечно, белым приятнее играть, т.е. Э, так как, опять же, король черных расположен хуже. Ну, и некоторый пространственный перевес uh -huh. на стороне белых. Разумею. Ну, а вот, все таки я вот еще одно думаю. Задам питання і глядачам, думаю, це теж цікаво. От саме після А6, бо це трошечки було незрозуміло з ваших останніх слів. Е, от коли запропонували нічию, тобто, можливо, це так сумбурно вийшло. Ви сказали. Е, ви більше так сподівалися на все-таки шахові фактори на силу позиції чи на те, що у вас нема ще перемог турнірі, що не перший раз перемогли, так? Ні, друге. Ачки, то мені, мені дають. Неправдиву інформацію, значить. А, ну значить, тоді забираю свої слова назад. Ну, Але все одно, можливо, вони до кінця задоволені числі там в турнірі, так? Тобто, і... Я був недоволен під предыдущій а, свої партії, поэтому програли. я в будь-якому mm -hmm. я б грав на побету. Uh -huh. Тобто ви хотіли так би відігратися за невдали oh, цієї. цей. Uh -huh. Зрозуміло. Uh -huh. Ну тут таке, от ми тут, коли дивилися, у нас було враження, що коли кінь не попав на е 5 Тут да, то, что, то, о чем мы говорили. То есть, если конь не успевает э, перекрыть либо диагональ H2B8, либо, ну, то есть фигура сама по себе конь на F6 Бог стоит в этих позициях. Да, то есть проблема мы... с пешкой D6 остается. Ну вот, да, мы бачили, что позиция пассивна, позиция неприемна. Э, мы тут, на жаль, уже отдалялись трошки от від, від вашей партии, анализующие и Партії обидвох турнірів, і жіночого. Можливо, ви вкажете нам, бо, так як ми не спостерігали до кінця, ми не можемо знати, які тут ще були важливі моменти всіх партій, які, на, які, на яких би ви хотіли наголосити. Можливо, ще щось відбувалося таке цікаво, можливо, ви десь помилялися і суперник міг отримати контргру? Я думаю, що так, да, бо можливо сказати. Скажіть, будь ласка, зараз цікаві, тому що так. Ну, здесь как бы все обязательные ходы черных и белых. Белые захватывают инициативу на том участке, где они сильнее, ну, то есть в центре и на королевском. Да, здесь я не знал, как действовать дальше, то есть поэтому сделал пока выжидательный ход в ферзи 3, посмотреть, как будут действовать. И еще, кроме того, он двигался цикнот. Я не хотел немножко это осложнять, и по этой причине, что mm -hmm. тогда черные могли оживить фигуры, то есть mm -hmm. в случае каких-либо, особенно продвижения b5. Но ну, здесь b5, наверное, тоже сомнительный ход. Ну так, он творится еще одну ставку да. из из этого рахунка. Однако да, тяжело играть черным, то есть ходы находить крайне тяжело. То есть, возможно, заслужил внимание пойти король g 8 то есть повторить позицию. То есть в этом случае мне бы пришлось избирать другой план игры. Ну, например, перегруппировать фигуры, то есть в один 1 пойти. Затем э -э -э ферзь f4, э -э воде e3, ну, в таком духе. Фера. Так то вы уважаете, что, например после b5 уже не имел таких шансов, да? Что... Ну да, здесь как-то белые, во-первых, крепко очень стоят, то есть все фигуры прекрасно взаимодействуют. Значит, сложно осложнить позицию. Ферзь e2. Ну, здесь, конечно же, лучшим было после Sony 5 разменять ферзей. Ферзь b5, конь b5 и на e4 забирать. Угу. Uh -huh. Этот момент. Ладья вот c1, c1, конь e4. Опять же, шансы, конечно, белых выше, благодаря дуем связанным проходным. Ну и Да, витали. да. Наделенная и хорошо подкрепление двумя легкими фигурами. То есть я считал, что здесь э, ну, близко, близко к выигранной позиции. То есть техническая позиция, достаточно простая. суперник суперник ты раньше видел форзя вид розмину. Ну, с этой позиции. Надеюсь, Практические шансы, конечно, бисто. оставлял именно Цехи, да. от размина раз, ферзей. вы сказали, что в цейтноте будет какой-то интересный момент. Я понимаю, что это уже это еще не цейтнот, так? Вы сказали... это цейтнот, да, но не такой жесткий. Как... Ага, а то, кто, а а вот, когда... Коли... Здесь еще оставалось 5 минут. Так, а когда пожертвовал фигуру? Да, G3, F5, ну F5 ну, ну, вынужденный ход, потому что... Ну, при... А при... Что трепота, ну работа работает то а да, значит, F4, F4 загружен. Белые так? хотят просто перевести короля на E2, но кроме того, сейчас F4 Ну Здесь EF я вот порицал ход, то есть, это, то есть, не доставляет белым а трудности. И... то есть после конь D5 я просто фигуры э, хорошо располагаю, то есть не, не думая даже о... Его... А как вы взирал это из-за черных сипусов? Я бы предпочел сложный ход, ну, допустим, ладья f8. Uh -huh. ну, good. хоть как-то осложнить позицию. Либо ладья f7. Возможно, что-то не понравилось. Ну, черным. Ну, например, ладья h1 был ход. Uh -huh. ладья f5, ладья h6. Король g7. Ну, я думаю, что ладья h2, кто плотница. Но это вот, ну, сохраняло можно... какую-то... Ну, да, это сохраняло какую-то игру, да, интересно. Единственное, после Е, Кd5... Ну здесь мне очень просто было играть. Не, ну ты более, что тут он дал фигуру. Да, но а всё равно э... у нас оставалось очень мало времени, поэтому рассчитать было сложно. Не, ну всё равно сумело, я имею в виду, так тесно, как вы Интуитивно показали... Централиз... Как вы показали, про том, как учитывали мы на вашу... вот стояла, Я слышал, что разговариваете с Анатолием, что централизация... У вас дійсно є прекрасно. Тут тобто, по центру фюри стоять і дійсно, незважаючи на певні проблеми формальні да. з королем, ви не То маєте благодаря... жодних проблем довести цю партію на перемогу. Це вже дійсно... достатньо просто, і реально. Так, тут король вважається до безпечного місця. Та, і, звичайно, вже пару ходів, бо... тобто, 8, і тут, тут Саша Орєщенко здався. Е з ким ви завтра граєте, бо так ще не подивився? Чи ви самі не робите? Контакт. Тут цікава, цікава боротьба. Якраз два творчі шахіста завтра будуть грати. Ну що ж, тоді побажаємо Олександру Зубову подальших завершень в турнірі. Дійсно, мабуть, найосновніше те, щоб ви вже більше не розчаровувалися його партіями. І були все-таки. Задоволені, як і перебігом партії, так і результатами. Все, а, дуже спасибо. дякую і приходьте до нас ще раз ой, з, приєм, з приємними спогадами з, з приємними переживанням. Всього найкращого.